우리는 미래를 잘 알지 못합니다. Мы не знаем, не можем сказать про будущее. 그래서 불안하지요. И поэтому нам как-то страшно. 그래서 미래를 알고 싶어서 점을 치기도 합니다. И поэтому многие хотят узнать будущее, и поэтому ходят к гадалкам. 예수님 믿는 사람 중에도 점을 치는 사람이 있다 합니다. И даже говорят, что среди христиан, верующих, есть люди, которые ходят к гадалкам. 우리 강서 가족은 없겠지요. Наверное, члены семьи Канса нету, наверное, таких людей. 예수 믿는 사람은 점을 쳐서는 안 됩니다. И потому что верующие люди никогда не должны ходить к гадалкам. 하나님이 싫어하십니다. Это Бог не любит этого. 왜 우리는 점을 치지 않아야 할까요? И почему же, как вы думаете, мы не должны ходить к гадалкам? 운명을 믿지 않기 때문입니다. Это потому что мы не верим в судьбу. 팔자를 우리는 믿지 않습니다. Мы также не верим в участь. 우리는 하나님을 믿습니다. Мы верим в Бога нашего. 우리는 귀신을 믿지 않고 하나님을 믿습니다. И мы не верим в бесов, мы верим в Бога. 우리는 귀신이 주는 복을 원치 않습니다. И мы не желаем благословения от бесов. 귀신이 많은 복을 준다고 할지라도 우리는 싫습니다. И если даже бес скажет, я тебе изолью огромное благословение, мы должны сказать, no, не буду, мне не надо. 우리는 하나님이 주신 복을 받고 싶습니다. И мы хотим получить благословение именно от Бога. 하나님이 주신 복이 참 복입니다. Потому что благословение Божие это истинное благословение. 더욱이 하나님께서는 운명도 고칠 수 있습니다. И даже Бог может изменить нашу судьбу. 우리의 팔자도 새롭게 하십니다. И даже обновить нашу участь. 하나님은 창조주이시기 때문입니다. Потому что Бог наш, сотворивший все на этой земле. 꼭 망할 사람도 하나님은 성공하게 하십니다. И человек, который должен был получить крах, если Бог подействует, он получит победу. 꼭 죽을 사람도 하나님은 영원히 살려내십니다. Если даже человек должен был умереть, Бог может навечно оживить его. 마틴 루터 킹 목사님이 있죠. Есть пастор такой Мартин Лутер 킹. Кинг. 네. 그분이 말씀하셨습니다. И он сказал, 믿음으로 첫 발을 내디드라. с верой шагайте вперед, с верой шагните первый шаг. 네, 영어로는 take the first step in faith. По-английски вот take the first step in faith. in faith. 믿음으로 첫 발을 내디드라. То есть с верой первый шаг сделайте. 계단의 첫 계단과 저 마지막 계단을 다 알려고 하지 마라. Не надо хотеть узнать все с первого от начала и до конца. 그냥 믿고 첫 발을 내디드라. Просто верь и шагни вперед. Первый шаг сделай. 하나님을 믿는 사람들은 담대히 첫 발을 내디드십시다. И верующие в Бога, давайте будем смело делать первый шаг с верой. 우리가 하나님을 믿는다면 무엇을 믿을까요? Если мы верим в Бога, во что мы верим? 오늘 성경은 그 점을 알려주십니다. И сегодня мы прочитали именно про это, сегодня в Библии. 바울 사도님은 믿고 있었습니다. Апостол Павла верили. 하나님께서 자기와 또 에베소 성도들과 모든 사람들을 예정하셨다는 것을 믿고 있었습니다. И верили, апостол Павел и все прихожане из церкви Ефесии верили, что они были избраны. 바울이 젊었을 때 예수님을 믿지 않았습니다. Павел, когда был молод, он не верил в Иисуса. 이 바울 말고 옛날 바울 말입니다. Не этот Павел, а старый Павел. 예수 믿는 사람들을 잡아다 가뒀습니다. И он ловил верующих людей и сажал в темницу. 그는 어느 날 또 예수 믿는 사람들을 잡으러 부하들을 데리고 말 타고 가고 И 있었습니다. однажды на лошади скакал со своими слугами, чтобы поймать христианов. 그런데 한낮에 햇빛보다 더 밝은 빛이 쫙 비쳤습니다. И днем увидел яркий свет, не как солнце, еще ярче. 하늘에서 음성이 들렸습니다. И услышал голос с небес. 사울아 사울아 어찌하여 내가 나를 핍박하냐. Саул, Саул, что ты меня гнобишь? 사울은 땅에 엎드려져서 물었습니다. И Саул упал на землю и спросил, 주님 누구십니까? кто ты? 벌벌 떨면서 물었습니다. Он с дрожью спрашивал. 그때 말씀하셨습니다. 나는 내가 핍박하는 예수다. Я есть Иисус, которого ты
гоняешь. 바울은 예수님을 그때부터 믿게 되었습니다. И с тех пор апостол Павел начал верить в него. 예수님을 안 믿는 그를 예수님은 찾아와서 믿게 해주셨습니다. И Иисус пришел к нему, который он не верил в Бога, и сделал, чтобы он поверил. 그것은 하나님의 은혜였습니다. И это было благословение Божие, благодатью Божией. 이 은혜를 가리켜서 불가항력적 은혜라 합니다. И вот такую благодать называют неожиданной благодатью. 거절할 수 없는 은혜를 말합니다. То есть ты не можешь отказаться, то есть у тебя нет права, нет воли отказаться. 예수님을 믿지 않을 수 없는 은혜를 말합니다. Это означает благодать, которая безвыходность, которую ты только должен просто поверить и все. 하나님 품을 떠나서 도망갈 수 없는 은혜를 말합니다. Это такая благодать, когда ты не можешь убежать от объятия Иисуса, и ты начинаешь верить. 하나님을 믿고 섬기지 않을 수 없는 은혜를 말합니다. И это такая благодать, когда ты увидел, услышал и принял, не можешь не служить. 하나님께서는 그렇게 바울을 택하여 사랑으로 하나님의 사람 삼아 주셨습니다. И именно такого Павла Бог избрал и сделал чадами Божьими. 오늘 이 은혜는 저와 여러분에게도 임하였습니다. И именно такая благодать и на нас, на всех. 오늘 저와 여러분이 이 자리에 예배하러 나와 있는 이 사실이 은혜입니다. И то, что мы сейчас сидим на этом месте и воздаем служение Богу, это и есть благодать наша. 우리가 어떻게 이 자리에 나왔습니까? Как же мы попали на это место? 우리는 하나님을 알지 못한 사람들입니다. Мы изначально были такими людьми, которые не знали Бога. 내 마음대로 나 하고 싶은 대로 살았던 사람들입니다. Мы жили по своему желанию, как мы хотели. 오늘 또 많은 사람들이 바다로 산으로 놀러 갑니다. И сегодня многие люди пошли на пикники, на горы, на море. 그런데 저와 여러분은 오늘 하나님의 집에 있습니다. Но я и вы сейчас находимся в Божьем храме. 하나님이 우리를 부르셨습니다. Бог призвал нас. 하나님이 우리를 И 택하셨습니다. Бог избрал нас. 하나님이 우리를 예정하셨습니다. И Бог запланировал на нас. 이 예정은 그러면 하나님이 마지못해서 하신 일입니까? И как вы думаете, у него была безвыходность, и он именно нас выбрал и запланировал это все? 억지로 어쩔 수 없어서 하신 일입니까? И ему больше не было выхода, поэтому это все запланировал он. 그렇지 않습니다. Это не так. 오늘 본문 에베소 1장 5절은 말씀합니다. И сегодня, как мы прочитали Ефесянам 1 главе, говорится, 그 기쁘신 뜻대로 우리를 예정하셨다고 말합니다. и с радостью он избрал нас. 하나님은 기쁘신 마음으로 우리를 예정해 주셨습니다. С радостью он избрал нас и запланировал на нас. 우리가 죄인이었지만, Мы были грешниками. 우리가 죄를 범하고 악한 사람이었지만, Мы были грешниками и делали злобные грехи. 예배도 잘 안 드리고 맨날 술 먹고 맨날 싸운 사람들이었지만, Мы были такими людьми, что не приходили на служение, мы пили и дрались. 그래도 우리를 사랑하시고 기뻐하셨습니다. Но Бог, несмотря на это, возлюбил и 그리고 радовался нами. 불러서 오늘 또 이 예배 자리에 있게 하십니다. И также Он призвал на это место и сделал так, чтобы мы участвовали на этом месте. 하나님의 은혜입니다. Это все 하나님의 사랑입니다. Это все любовь Божия. 뿐만 아니라 그렇게 예정하여 부르신 하나님은 예수 그리스도 안에서 우리를 당신의 아들들이 되게 하셨다고 말씀합니다. И не только Он избрал нас, когда мы были еще грешниками, но и сделал, чтобы мы стали чадами, сыновьями Его. 이것은 여자를 남자로 만들었다는 뜻이 아닙니다. Это не означает, что женщин Он сделал мужчин и сделал сыновьями. 이 말씀은 하나님의 상속자가 되었다는 말씀입니다. Это означает, что мы как бы стали едины. 네, 상속자가 상당히 어려운 단어인 것 같아요. 하나님의 것을 다 물려받게 되었습니다. И мы все смогли унаследовать Божие. 이 사랑은 이론으로 말로만 하신 것이 아닙니다. И это не просто так теоретически сказали и все, на этом закончилось. 저와 여러분을 하나님의 자녀 삼으시기 위해서 하나님께서는 놀라운 일을 행하셨습니다. И чтобы дать нам спасение, чтобы избрать нас, Бог сделал удивительные дела. 우리는 거저받는 은혜이지만 Мы всегда можем отказываться.
하나님께서는 엄청난 희생을 치르셨습니다. Но Бог огромной жертву пожертвовал ради нас. 그것이 바로 예수 그리스도의 십자가입니다. Это есть крест Иисуса Христа. 예수님은 저와 여러분의 죄를 다 감당하시고 십자가에 달려 죽으셨습니다. Иисус Христос взял все наши грехи каждого из вас и умер на кресте. 하나님의 아들이시지만 Он Сын Божий. 거룩하신 분이시지만 Он святой. 죄가 У 없으시지만 Него нет греха. 저와 여러분의 죄 때문에 죽으셨습니다. Но Он умер из-за наших грехов. 살이 찢기시고 Он был ранен. 피를 흘려서 Он, 죽으셨습니다. он проливал кровь и умер на кресте. 오늘 우리는 성찬식을 행합니다. И сегодня будет обряд хлебопреломления. 예수님의 살로 주신 사랑입니다. И это любовь, которую нам разделяет Иисус 예수님의 нам. 피로 주신 은혜입니다. Иисус кровью пролил, и это благодать для нас. 우리는 이 은혜를 잊지 않아야 할 И 것입니다. поэтому мы не должны забывать эту благодать. 그러면 이 은혜를 받은 우리들이 해야 할 일은 무엇입니까? И которые получили такую благодать, что мы должны сделать? 하나님의 사랑을 받은 사람이 할 일이 있습니다. И люди, которые получили любовь от Бога, есть дела, миссия Его. 하나님은 은혜를 받았다면 해야 할 일이 있습니다. Если ты получил действительно благодать, у тебя есть дела Божии. 여러 가지 일들이 있지만 Конечно, много дел. 그 중에 중요한 것은 찬양입니다. Среди множества служений, это главное, это восхваление Богу. 오늘 3절에서 바울 사도도 찬양합니다. И в 3 стихе апостол Павел тоже хвалит. 찬송하리로다 하나님. 그렇게 예. Написано, что восхвалю Бога. 뿐만 아니라 12절에서도 말씀하고 있습니다. 찬송이 되게 하게 하겠다고 И также 말씀합니다. в 12 стихе написано, что по хвале славы Его нам. 14절에서는 찬송하게 하려 함이라고 말씀합니다. И также написано в 14 стихе по хвалу славы Его. 또 하나님께서는 이사야를 통해서 친히 말씀하셨습니다. И через пророка Исаия также Бог говорит нам. 이 백성은 나를 위하여 지었나니 나를 찬송하게 하려 함이니라. Народ, который я создал для себя, чтобы он возвещал мне хвалу. 할렐루야. 저와 여러분을 지으셨는데 왜 지으셨냐? 찬송하라고 지으셨다는 겁니다. Он меня и вас создал. Но для чего создал? Чтобы мы восхваляли Его. 오늘 본문 에베소 1장 6절에서도 사도는 증거합니다. И также сегодня, как мы прочитали Ефесям 1 глава 6 стихе, 이는 그가 사랑하시는 자 안에서 우리에게 거저 주시는 바 그 은혜의 영광을 찬송하게 하려는 것이라. и в этом проявлена вся слава Его благодати, которую Он дал нам во Христе, возлюбленном им. 하나님을 찬양하십시다. Будем восхвалять Бога. 하나님 멋지시네요. Бог наш замечательный. 하나님 위대하십니다. Он всемогущий. 하나님 감사합니다. И Бог, благодарю Тебя. 할렐루야. 바울 사도님은 이 편지를 에베소 편지를 감옥에서 쓰고 있습니다. И апостол Павел вот такое письмо прихожанам в Ефесе пишет в темнице. 무서운 죄를 지은 것이 아니라 예수님을 믿었다는 것 때문입니다. Он не из-за того, что он сел туда, из-за того, что какой-то грех согрешил. Он просто верил в Иисуса, поэтому его посадили. 예수님을 믿으라고 했기 때문입니다. Это потому, что он говорил, чтобы все верили в Иисуса. 우리 같으면 원망할 수 있겠죠. Если мы были на месте Павла, наверное, мы бы могли проклинать или впасть. 예수님을 전했는데 예수님은 나를 감옥에 가두도록 내버려 두실까? Я же передавал благую весть, а Иисус позволил мне, чтобы я сел в темницу. 바울은 그렇지 않습니다. Но апостол Павел так не делал. 그는 감옥에서 갇혔지만 억울하지만 감사하고 있습니다. Он не сетовал, он благодарил наоборот. 그는 감옥에서도 찬송하고 있습니다. Он в темнице даже восхваляет его. 왜냐하면 하나님께서 구해 주실 것을 믿었기 때문입니다. Почему? Потому что он верил, что Бог спасет его. 구해 주시지 않는다 할지라도 Если даже не спасет Бог. 이미 택하시고 하나님의 자녀로 사도로 삼아 주신 은혜에 감사했기 때문입니다. Если даже он не спасет, он благодарил за благодать, которую Бог избрал его и дал спасение. За это даже и благодарил. 오늘 우리 강서 가족들과 러시아 가족들이
여기에 있는 것은 하나님의 은혜입니다. И этого было ему достаточно. И сейчас, сегодня на этом месте присутствуют и семьи Концо, и семьи Церковь Жизнь. 이 은혜를 잊지 마십시다. И это все благодать Божия. И не забывайте это все. 감사하며 찬양하십시다. Всегда благодарите и восхваляйте Бога. 또한 우리에게는 앞으로 5년 후, 10년 후 하나님께서 놀라운 은혜와 복을 주실 것입니다. И также нам изольет Бог огромная благодать свою в будущем. Через 5 или через 10 лет. 어려움도 이기게 하실 것입니다. Также сделать, чтобы мы могли побеждать трудности. 건강도 주실 Также 것입니다. даст здоровье. 자녀들의 앞길도 열어 주실 Также 것입니다. откроет пути нашим детям. 믿고 감사하며 찬양하십시다. И будем верить, благодарить и восхвалять Бога нашего. 그러할 때 우리의 믿음이 현실이 되게 하실 И 것입니다. тогда наша вера будет явной, будет настоящей. 그래야 할 때 우리의 기도가 찬송되게 하실 것입니다. И тогда наши молитвы, через наши молитвы мы будем благодарить и будем восхвалять Его. 우리의 호흡이 마치는 날까지 천국에서도 영원토록 하나님을 찬양하십시다. И до конца нашей жизни, пока Бог не призовет нас к себе, будем восхвалять Бога. 아멘. 기도하겠습니다. Помолимся.